Всем привет! Сегодняшнее видео озвучиваю я. И это у нас влог голосом подруги. В шортах смотрите, как Настя озвучивала мое видео. Мы проснулись. Ой, ну вообще, красотка, чтоб я так с утра выглядела. Чистим зубы. Тут все как обычно. Умываемся. Ну, пока все понятно. Так, чем-то мы намазались. О, это я дарила, наверное. Тоже надо заказать, а то закончилось. Дальше у нас патчи налепили. Ладно. Вообще, прелесть. Так, water time. Ничего не ели, воду уже пьем. Все синее. О, не синее. Так. Еще? Или это-то? Ладно. 8:00. Пора спать, я считаю. А мы одеваемся. О, тренировка. У нас спорт. Не ели, ничего. Уже занимаемся. Потянулись, повыворачивались. Ого. О. Ну, хорошо. Спорт это, конечно, хорошо, но не в субботу в 8 утра. Так, коленочки мы позгинали, ноги подняли. Да, уж в домашних условиях лучше не повторять. Ну, вот это можно попробовать. Ну, и планку можно, в принципе. Так. Угу. Опять позгинали коленки. Вот это страшно. Ну, шпагат вообще, короче. Отлично. У меня в 8 утра сил на такое не было. Так, теперь у нас ролик. Покатали, прокатали все. Ну все, ясно уже, все, заканчивай. Сколько можно. Так, опять у нас вода. Котелок какой-то мы разогреваем. Breakfast. Это у нас завтрак, наверное. Наконец-то. Корочка хлеба. Вода и корочка хлеба. Замечательно. И чай еще, извините. Угу. Это тоже я дарила. Да. Это что, весь завтрак, что ли? Вообще, яйцо, хлеб и овощи. Капец, спортом занимались уже, проснулись. А поели только хлеб и овощи. Так, дальше намазать. Ой, если бы я так быстро все делала, я бы тоже не опаздывала. Так, шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух-шух. Я так не могу. Ой, ну вообще, лук отличный. Мы куда-то уходим. Так, вышли. Тут на улице у нас вообще какой-то апокалипсис был. Снег. Шел 2 дня. Так, пришли мы к кому-то убирать. Ага. Или нет? А к кому мы пришли убирать? Это мы дома убираем. А куда мы тогда ходили? Ладно, дома мы убрали. Дальше начали волосы вытягивать. А потом выпадают. Потом облысение. Класс. Нет, ну а так, конечно, красиво. Это у нас что? Ага, это у нас намазать маслом. Да. Ну, получилось хорошо, мне нравится. Дальше мы опять куда-то идем. Что мы делаем, не понимаю. Все лицо залепило. О, обед. Так, что тут у нас? Только овощи, как я поняла. Отлично. Так, теперь мы поем. Точнее, играем. Но мне нравится. Хорошо, красиво. Дальше кофе.
За день мы не ели ничего, кроме овощей. Ну, зато кофе выпьем. Что мы тут делаем, я такого не понимаю. 16:00. О, йогурт. Класс. Это, наверное, последний прием пищи. Так, дальше мы читаем. Не успела прочитать, что мы там читаем, но ладно. Начало. Начало, наверное, учим уроки. Угу. И это все суббота. Постоянно мы куда-то бежим, постоянно мы что-то делаем. Теперь мы учим уроки. Конец 19:00. Это мы 2 часа. 2 часа занимались. Да уж. Дальше мы опять что-то пьем. О, мандарины. Хоть что-то съели, улетело куда-то. Ну ладно, ничего. — 21:00. Надеюсь, будет ужин. Нет, ужина не будет. Так, а теперь мы с мокрыми волосами пойдем спать. Все, всем пока.